Я люблю петь. Ты же хотела знать, что будет завтра, но сложно же предугадать, кто будет срываться вновь. Знаешь, тогда я хотела, знаешь, сейчас я хочу, но не успела сорваться тогда и сказать тебе: я люблю тебя. С тобой хотела прожить всю жизнь, сейчас я потеряла тебя, не знаю ли верну. Я люблю тебя. С тобой хотела прожить всю жизнь, сейчас я потеряла тебя, не знаю ли верну. Я люблю тебя. Ко мне скорей, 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 мои зайчики мои, мои маленькие, маленькие. Мои зайки, зайки, зайки. Мои, мои, мои зайчики, поцелуйчики, поцелуйчики. Скорей, скорей, скорей. Скорей, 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 скорей. Мои, мои ребятишки. Мои ребятишки, никому не дам обиду. Мое, мое. Я как мама. Мама, я как... Это папа. Это Яша мама. Говорит наоборот. Мои ребятишки. Это мои, мои. Кокосики, кокосики мои. Никому не отдам. Это, конечно, хорошо, что такая красивая, но поклонники, сколько можно? Угомонитесь. У меня нет парня. Я навсегда такая останусь одна. А я не отчаиваюсь и надеюсь, что следующий день Святого Валентина я буду встречать уже со своей второй половинкой. Это для вас, Валентинка. А это для вас, Валентинка. Всех с днем Святого Валентина! Это вообще не праздник никакой. Во-первых, не русский. Во-вторых, вообще тупой какой-то. Я тебя люблю. Так, сейчас будем фоткаться с цветочками, с валентинками и везде выложу, пусть завидуют. 14 февраля – очередной повод снять крутое тематическое видео. Сколько просмотров соберу! Я люблю своих питомцев. Я люблю котиков. Я люблю рисовать.